Привет, привет! Хорошего дня всем тем, кто с нами. В эфире детская информационная служба «Гора новостей». А это значит, что прямо по курсу новости. И их сегодня будет много. Сегодня с тобой на вершину событий вскарабкаются Радомир Усманов И Настя Бурмистрова. Ну а без помощи наших корреспондентов нам не обойтись. Сегодня в выпуске «Как выглядеть стильно при небольшом гардеробе», что входит в состав хорошего настроения, какие уроки нужно посещать, чтобы стать успешным, и почему играть в компьютерные игры никогда не надоедает. Все это и намного больше в «Горе новостей». Так что смотри и не переключайся. На календаре 5 июня. Это самые странные каникулы, да и впрочем, как конец учебного года. Академия кино и театрального искусства Никиты Сергеевича Михалкова под эгидой Министерства культуры России запустила в производство киноальманах «Прятки». Кино будет сниматься при поддержке киностудии Башкортостана имени Амира Абдразакова в самых живописных местах Башкортостана. Для съемок нужен мальчик 5-8 лет с национальной внешностью и, соответственно, знаний башкирского языка. Очень жаль, что им не нужна девочка без знаний башкирского. Фото, видео, анкеты и номер телефона вы можете прислать по почте casting.film@inbox.ru. Ну а чтобы не грустить по этому поводу, ну или по любому другому, следуйте советам Даши. Ciao a tutti, cari amici, e benvenuto in cucina! Почему я говорю на итальянском? Все просто. Сегодня мы будем готовить панакоту. Нам понадобится 500 мл сливок, ванильный сахар, обычный сахар, агар-агар, которым мы заменили желатин, и ягодки для украшения. Дословный перевод этого лакомства звучит как вареные сливки, однако это больше напоминает кремовый пудинг с добавлением разных фруктов и ягод. Для начала в кастрюле смешиваем 500 мл сливок. Добавляем в них сахар и ванилин. Чтобы не пересластить, лучше пробовать. Сладенько. Теперь добавляем агар-агар. Ставим на огонь. Сливки нужно довести до кипения, иногда помешивая. Теперь, когда сливки готовы, в заранее приготовленные формочки мы разливаем нашу смесь. Агар-агар – это вам не желатин, он застывает почти мгновенно. В холодильнике десерт лучше укрыть пленкой, чтобы он не заветрился. Несмотря на то, что панакота напоминает по своей консистенции желе, все-таки это десерт довольно хрупкий, поэтому пытаться достать его из формочки, ковыряя при этом ножом или вилкой, лучше не надо. Возьмите тарелку и переверните. Так десерт сохранит свою форму и будет выглядеть красиво при подаче. Попробуйте приготовьте панакоту дома, порадуйте себя, да и своих близких. Дарья Карпова специально для «Горы новостей». Выглядит очень симпатично. И должно быть очень вкусно. Кстати, в тему красивости всемирно известный художник из Уфы Салават Федаи взял на карандаш коронавирус. Он изобразил череп с иглами, присосками на грифеле зеленого карандаша. По некоторым снимкам в интернете COVID-19 выглядит именно так. Зеленый шар с иглами-присосками. Сама фигура примерно около 5 мм. К сожалению, меньше ее сделать нельзя, потому что иглы бы просто сломались. Но сам коронавирус измеряется в нанометрах, поэтому он может проникать в клетки. Ну и раз уж мы даем такие образовательные, полезные факты, предлагаю посмотреть сюжет о том, чему учат учеников школы номер 44. В Уфимской школе номер 44 реализуют очень любопытный образовательный проект «Путь к успеху». Мы разработали и реализуем образовательный проект «Путь к успеху».
Надо признаться, что саму идею проекта нам подсказал глава республики Радиф Арютович на одном из совещаний, где он посоветовал нам почаще встречаться с известными людьми республики, и не только республики, и в Российской Федерации. И в преддверии нового учебного года мы разработали календарно-тематический план открытых уроков и внеклассных мероприятий. На платформе Zoom проходят видеоконференции. Ребята могут задать любой интересующий вопрос. Для учеников 10-11 классов это отличная возможность понять, нужно ли им идти в науку или же выбрать какую-то другую деятельность. Что из этого урока я смогла вынести полезного? Самое, наверное, главное – это как осуществить свой первый проект. На этот раз гостем стала Валерия Коган, номинант в рейтинге журнала Forbes. Я очень рада такой возможности общаться с интересными людьми. И думаю, что подобные встречи можно устраивать как можно чаще, потому что такие истории безумно мотивируют и вдохновляют пробовать что-то новое и интересное. Валерии Коган 26 лет. После окончания Уфимского лицея номер 153 поступила в Московский физико-технологический институт. Далее продолжила обучение в аспирантуре Израильского университета. Там она и реализовала идею своего стартапа по производству томатов и огурцов в России. Самое главное в этом уроке я понял, что для достижения успеха нужно получать не только новые знания, но и стремиться к достижению своих целей. Валерия делится секретами, как идею сделать реальностью. Татьяна Никитина специально для «Горы новостей». Общение с такими людьми и вправду вдохновляет. Я бы тоже с удовольствием послушала эту лекцию. А сейчас мы послушаем лекцию о компьютерных играх. Что мне тоже пригодится, потому что в этом я ничего не понимаю. Во время самоизоляции компьютерные игры стали просто спасением. Вреда геймеров прибыло. А если вы здесь недавно, то я познакомлю вас с этой культурой. Первой игрой в нашем списке будет The Last of Us 2. События игры разворачиваются спустя аж целых 5 лет после событий оригинала. Вторая игра — это Cyberpunk 2077. Игра является продолжением настольной игры Cyberpunk 2020. Действия будут проходить спустя 57 лет в большом городе Найт-Сити, расположенном в штате Калифорния. Предварительная игра должна была выйти 16 апреля, но позднее была перенесена на 17 сентября 2020 года. Третья же игра — это Little Nightmares 2, предстоящая приключенческая игра. Вместе с девочкой-проводницей по имени Шестая Мона отправляется на поиски темных тайн башни. Игры это, конечно, хорошо, но вы наверняка слышали такую поговорку, как «делу время, а потехе час». Но так как скоро каникул, дел станет намного меньше, соответственно, времени на игры увеличится. Теперь вы узнали новые игры 2020 года. С вами был Ямудинов Нияз, специально для Горы новостей. Не я, спасибо, но мне кажется, что это все же больше для мальчиков. Есть девочки, которые хорошо играют в сети. Я думаю, это редкость, ну а сейчас я предлагаю посмотреть сюжет, который будет интересен без исключения всем девочкам. Привет! И сегодня я расскажу тебе, как разнообразить свой образ, если в гардеробе есть всего лишь стандартные джинсы и футболка. Аксессуары отлично дополняют образ, например, ремень. Ремни бывают с различными пряжками от больших до маленьких. Не забываем про аксессуары, они добавляют изюминки вашему образу. Сережки – это всегда яркий акцент в вашем образе, так что стоит носить их почаще. Как украшение можно использовать не только сережки, но и подвески и браслеты. Волосы тоже не должны болтаться без дела. Сейчас покажу вам пример одной очень простой прически. Берем прядь с левой стороны, с правой и закрепляем сзади маленькой резиночкой. Получается такая вот миленькая прическа. Уверена, вы найдете что-нибудь и на свой вкус. Носки могут просто перевернуть ваш образ с ног на голову. Не знаю почему, но они многим бросаются в глаза. В общем, ваши ноги, носки и все будет круто. Надеюсь, вы поняли, что образ можно легко разнообразить своими руками. Яна Сайкина специально для Горы новостей. Яна, спасибо.
Продолжаем наше новостное восхождение. В Уфе выбрали новые места для остановок общественного транспорта. Слушайте, сейчас будет интересная инфа. У меня и так остановка возле дома. Ну, практически. Появится остановка Мечеть Нагаева. Ане, привет. Я думаю, вы догадались, где она будет. Возле мечети Нагаева. Слушай, Настя, ты просто мозг. Появится остановка Южный полюс, торговый центр Южный полюс в Зеленой Роще. И по улице маршрута Гафури изменит месторасположение остановки лицея номер 2. Так что будьте аккуратней. Ну и пока что воздержитесь от поездок на общественном транспорте. Ну а если вы уже переделали все дома, то ребята из села Ильчино сейчас подскажут. Когда душа измучена в борьбе, когда я ненавистен сам себе, когда я места в мире не найду и утомясь проклятие шью судьбе. Когда за горем горе у дверей, и ясный день ненастной тьмы темней, когда сквозь слезы белый свет не мил, когда не станет сил в душе моей. Когда я в книгу устремляю взгляд, нетленные страницы шелестят. Я исцелен, я счастлив, я живу, я пью тебя отрада из отрад. И слово мной прочтенное тогда встает, как путеводная звезда. Бесстрашно сердце, радостна душа, и суета вседневная чужда. Рожденный чистую мечтой, спасибо, говорю о книге той. Ребята, спасибо. Вы бы знали, сколько мне всего задали на лето. Вот и не отвлекайся и иди читай. На этом все. С новостями и событиями дня тебя знакомили Настя Бурмистрова и Радомир Усманов. Включай нас каждый день и будь на вершине событий. Пока-пока. Пока-пока.